Раки, приветствую вас. Меня зовут Ева Лехцер. Вы на моем канале. Для вас я снимаю расклад урожая, который я выполняю всегда на Мабон или в день осеннего равноденствия. У нас он в этом году будет 23 сентября. Для вас снимаю его заранее, чтобы вы могли уже проанализировать цепочку событий, что вы собрали за это полугодие и какие события вас ожидают в рамках последующего. Поэтому сопоставим, что же за эти полгода все-таки у вас произошло. А вы потом напишите в комментариях, так это или нет. Итак, первое. Откуда вы черпаете жизненные силы? Во всяком случае, в рамках последнего полугодия. И здесь по рыцарю жезлов это перемена места. Это новые впечатления, это новые эмоции. Кто-то мог сменить ряд городов, стран. А у кого-то, знаете, как в принципе ситуация, которая вас заставляет двигаться вперед. Вот потому что огнедышащий дракон – это проблемы или ситуации, от которых вы убегаете, но вы понимаете, что бежать вечно вы не можете, вам придется их преодолевать. Так вот, у вас есть мотивация преодолеть эти проблемы, жить и двигаться дальше, потому что, видите, у вас за спиной котик. То есть вы за кого-то несете ответственность, вы кого-то здесь охраняете, вы даете кому-то гарантию безопасности, стабильности и качества жизни. Вам нельзя опускать руки, потому что ваша задача преодолеть эти препятствия этого огнедышащего дракона и своим близким, своему окружению дать эту стабильность и гарантию завтрашнего дня. Но вообще рыцарь жезлов – это впечатление, это страсть, которую вам дают, как раз я повторюсь, новые эмоции. Вот вы сменили место, куда-то переехали, чем-то наполнились, насытились, и у вас энергии хоть отбавляй. Вы готовы жить, творить, любить, двигаться дальше. Поэтому вам все-таки важно хотя бы периодически, повторюсь, как уикенд выходного дня, куда-то выбираться. Потому что для вас это энергия, которая просто бьет ключом. И у многих ключевое – это горы и лес. То есть подпитка будет колоссальная. Хорошо. Смотрим, каковы были ваши слабые стороны в рамках этого полугодия. Кризис, который накрыл неожиданно, внезапно. Вообще пятерка пентаклей, как вы знаете, карта бедствия. И в прямом смысле слова для большинства это все-таки карта беженцев. Я не беру всех под одну гребенку, потому что предвкушаю, что вы это напишете. Я понимаю, что ситуация боевых действий многих не коснулась. Но в этом случае это просто ситуация кризиса. Кризиса в разном формате. У кого-то могли быть проблемы со здоровьем. У кого-то сложности с профреализацией. Трудности в личной жизни. Так вот, ваши слабые стороны, что вам было сложно принять реальность эмоционально. Вы так здесь стрессанули, в такие рамки себя здесь вогнали, из которых до сих пор не вышли. Хорошо, каковы ваши сильные стороны? По двойке пентаклей иметь всегда запасной вариант. Вот это ваша сильная сторона. Хвататься за несколько возможностей одновременно. Почему? Потому что у вас есть все ресурсы для того, чтобы реализовывать несколько направлений одновременно. То есть, допустим, будет два вида деятельности. Либо работа и хобби. То есть вы везде преуспеваете, везде у вас на это есть время, есть ресурс. И самое главное, вы от этого получаете положительный результат. Если, допустим, это были инвестиции, то вы никогда не складываете яйца в одну корзину, потому что понимаете, какие есть риски. И, соответственно, здесь, если смотреть по карте, у вас всегда есть финансовая подушка безопасности. Далее, за что вы должны быть благодарны этому периоду? Символка Помабон. Девятка мечей – это обнажаться ваши страхи. Вот все то, что вас дестабилизировало, в жизни снова повторяется, потому что в прошлом вы не прошли кармический урок. Поэтому ситуация наново дает о себе знать. Так вот, кармический урок в том, чтобы преодолеть страхи, бессонницу, панические атаки, чувство тревожности, потому что здесь основной посыл – это уметь адаптироваться под любые обстоятельства. Кто-то может справляться с этими ситуациями при помощи психолога, психотерапевта, кто-то самостоятельно за счет чтения определенной литературы, либо духовных практик. Но делать это необходимо. Не избавьтесь от этих страхов сейчас, то будете проходить этот кармический урок впоследствии. Так.
Над чем вам нужно будет работать? Девятка жезлов. Девятка жезлов – это у вас постоянно ощущение, что кто-то в отношении вас готовит подвох. Вот по девятке мечей это очень сильно перекликается, что вы постоянно ждете какой-то неудачи, каких-то невзгод, каких-то сложных обстоятельств. Вам нужно постоянно иметь тыл и иметь защиту. Это, конечно, все прекрасно, особенно когда вы продумываете свои планы и действия наперед. Но девятка жезлов говорит о том, что перестаньте ко всем относиться с таким недоверием, перестаньте выстраивать барьеры эмоциональные, личностные, перестаньте дистанцироваться от людей, от социума, потому что тем самым вы только вредите себе. Но еще в плане над чем работать, поскольку девятка жезлов у нас еще карта энергетической защиты, вот тогда поработайте над уровнем своей энергетики. Если необходимо, проведите чистки, ставьте защиты. Далее. Главный кармический урок периода этого полугодия, что прошло. Десятка мечей – это потери. Потери, причем серьезные потери. Кто-то, не дай бог, конечно, потерял близких. Кто-то потерял кровь, кто-то потерял работу, кто-то значимые отношения, в которых вы могли быть длительный период. То есть ситуация, которая вас прибила намертво. Но жизнь на этом не заканчивается. И, как вы видите, всегда наступает рассвет. У вас здесь по ситуации почему-то происходит, потому что страхи были не проработаны. Как бы ни было сложно и тяжело, вы должны понять, что нужно двигаться вперед, что есть возможности ухватиться за новые перспективы, и вам это нужно сделать. То есть здесь научиться адаптироваться после самых сложных и тяжелых потерь. Я понимаю, что вы сейчас напишите о том, что советовать можно многое. Я вам просто передаю информацию от карт. Как это делать, это вы можете уже решать самостоятельно или с вашим психологом, у кого-то с психотерапевтом. Дальше. Какой кармический урок предстоит вам пройти в рамках последующего полугодия? Десятка жезлов, тяжесть ситуации. Вот эта сложность адаптации, когда вы все вывозите на себе. Все ложится на ваши хрупкие плечи. Или не на хрупкие, если вы мужчина, но здесь ряд обязательств, которые вам нужно нести. Тяжкая ноша, тяжкое бремя. Я не буду здесь послащать пилюлю. Это меняет ваш характер. Это меняет ваш эмоциональный план. Это вас закаляет. И как раз вам позволяется избавить их от страхов и переживаний. Это, знаете, как некогда жаловаться, некогда ныть, потому что нужно идти вперед. Нужно идти вперед к поставленной цели и нести груз тяжкого бремени. Сейчас всем нелегко. Хорошо. Что вам будет помогать? Что вам будет помогать? По королеве чаш, ну давайте так, вы сами. Вы сами с усами, потому что королева чаш – это вся сила, вся энергия в вас. Ну, вам еще, допустим, кто имеет детей, будет помогать детям. То есть, потому что вы несете ответственность перед кем-то. Вам будет помогать, как ни странно, еще творческая реализация. Уходить в творческие процессы с головой. То есть для кого-то арт-терапия, для кого-то шить, для кого-то писать музыку, у кого-то просто танцы, неважно. Творчество, самовыражение – это все то, что вам будет помогать эмоционально отвлекаться от всех этих тягот, двигаться дальше, чувствовать вкус жизни. Но для мужчин это может быть женщина, которая будет отрадой, поддержкой, человеком, которому можно доверить много. И еще у нас данный аркан сам по себе является сигнификатором психолога, поэтому многим действительно здесь может помочь терапия. Так, что вам будет мешать? Что будет мешать? Ну, мешать по пятерке мечей. Это боевые действия, да, которые все-таки у многих перечеркнут всю жизнь. То, что было, знаете, как разделить жизнь на до и после. Для тех, кто вообще далек от боевых действий, пятерка мечей – это карта ненависти, это карта, знаете, жажда крови, это обидчивость, это желание у кого-то уколоть и ранить. То есть здесь нужно избавляться от этих эмоций. Причем в большинстве, обратите внимание, видите котел? Это не то, что эта женщина заварила кашу. Видите, их тут несколько. То есть расхлебывать впоследствии события, в которые вас тянули, потому что кашу заварили не только вы. Вы заварили их, ну, как совместно с кем-то эту кашу. Но
Если кто-то выйдет сухим из воды, то на вас лягут тяготы этой ситуации. Поэтому не вступать в конфликты, не вступать в разборки, выяснение взаимоотношений, в какие-то там, я не знаю, может быть, у кого-то криминальные махинации, откаты, схемы и прочее. Иначе будете об этом сожалеть. Так, от чего вам необходимо освободиться? Ох, колесо фортуны. Это желание иметь все и сразу. Это нормальное желание любого человека. Это также, знаете, ваше желание поймать удачу за хвост, иметь все и сразу. Да, это прекрасно, у кого-то получается, но у большинства, понимаете, вы должны еще не сетовать на судьбу, а понимать, что, видите, судьба в ваших руках. Вы держите колесо фортуны. Вот куда вы повернете, туда оно, и знаете, как, кто оно вам и даст. Откатите назад, получите негативный результат. Будете вращать по часовой стрелке, получите новые блага, новые возможности. То есть вы должны понимать, что не нужно перекладывать на кого-то ответственность или обязательства, или кого-то обвинять. Не знаю, там родители, социум, вас кто-то бросил, все козлы. Нет, это быть осознанным и понимать, что ваша жизнь, ваша судьба только в ваших руках. Как будете выстраивать, то и получите по факту. Так, чего вы сможете добиться в рамках последующего полугодия? Ну, чего сможете добиться? Победы, признания, успеха, достижения любой мечты и цели. Карта победителя, карта триумфа. Шестерка жезлов – это радость. У кого-то долгожданный переезд, неважно, возврат на родину, либо переезд в более комфортные условия. Новый социальный статус. Для многих это вопросы женитьбы, обретения нового партнера, новых горизонтов. Потому что здесь вот ту цель, которую вы себе ставите на последующее полугодие, она будет достигнута. Это дорогого стоит. И посмотрим для вас совет по этой ситуации. На последующее полугодие. И у вас здесь ложится паж жезлов. Обратите внимание, перед вами открывается новый путь, новая дорога. И вас, ваших начинаний будут поддерживать социум, ваши друзья, ваши близкие, те, кто вас верит. И совет по этой карте – не бояться. Пусть любопытство вас ведет, пусть вас подстегивает интерес, жажда жизни. Опять же, не нужно переживать о том, что у вас мало опыта, или вы все оставили где-то, и у вас за плечами только небольшой узелок. У вас в руках прекрасный инструмент, благодаря которому вы в жизни достигнете многого. Поэтому самое главное – это двигаться вперед. Вот таким у вас вышел расклад. Мабон, урожай, который вы собрали. Поэтому напишите, так ли у вас отыгралось это полугодие, и вообще ваши цели, мысли и планы на последующее. Я вас искренне благодарю за просмотр. С вами не прощаюсь и до новых видео.